Чего? Погоди, ты ведь не сказал ему, как тебя зовут, так? Я сказал ему, как меня зовут и откуда я. Зачем? Я сказал, откуда я несколько дней назад. Просто в разговоре. А имя зачем сказал, если нельзя было говорить? Он спросил. Мы уходим от копов. Его подстрелили. Подстрелили из-за меня. Кровище, пиздец. Он кричит. Богом клянусь, я думал, он прямо там и умрет. Я пытался его успокоить. Успокаивал, говорил, что все в порядке, говорил, что позабочусь о нем. И он спросил, как меня зовут. Он у меня на руках умирал. И хули мне было делать? Сказать, извини? Хуй я тебе расскажу? Что это не по понятиям? Что я тебе не верю? Может, так и надо было, но я не смог. Да я... Иди нахуй! И Джо нахуй! Уверен, это была прекрасная сцена. Нахуй мне твоя снисходительность! У меня вопросы. Откуда ты родом? Там на тебя что-то есть? Да. Все, понял. Я про фотографии. Он знает, а, твое имя, б, твое лицо, в, откуда ты родом, г, твою специальность. Он им сразу на тебя покажет. Больше ты ему ничего не говорил, чтобы искать легче было? Прекрати, сколько можно ходить по кругу? Мы не везем его в больницу. Если не повезем, он умрет. Мне очень жаль, но кому-то везет, а кому-то наоборот. Хули ты руки распускаешь? Я тебе, блядь, покажу, как со мной шутки шутить. Хочешь меня убить, говно кусок? Давай, стреляй. Иди нахуй. Это не по моей вине. Я только пытаюсь разобраться. Блядь, ведешь себя как пацан. А я действую как профессионал. Если возьмут его, возьмут тебя. Возьмут тебя, смогут добраться до меня. А этому не бывать. Это я виноват? Я своего имени не называл. Не говорил, откуда я. Блин, 15 минут назад ты и мне свое имя чуть не назвал. Ты сам во всем виноват. Ищешь виноватых? В зеркало посмотри. Ребятишки, вы бы полегче. А не то кто-нибудь будет плакать. Или ты ему зачем сказал? Потому что он спросил. Была погоня, в нас стреляли легавы. Его ранили, и его ранили из-за меня. Он кричал от боли, он истекал кровью. И клянусь Богом, я думал, он окочурится прямо там. Я хотел, чтобы ему было легче. Я ему сказал, что все будет хорошо, что ты не умрешь. И он спросил мое имя. Что я ему должен был сказать? Извини, чувак, я тебе не доверяю, эта информация не для тебя. Ой, не сомневайся, это была очень трогательная сцена. Не дразни меня. У меня один вопрос. Там, откуда ты родом, у копов есть какое-то дерьмо на тебя? Да. Просто прекрасно. Он знает, как ты выглядишь, он знает твое имя, он знает, откуда ты родом. Ему даже фотографии не придется показывать, чтобы он тебя опознал. Ладно. Еще что-нибудь ты, может, сказал, чтобы проще искать было? Слушай, хватит ходить по кругу, а? Мы не повезем его в больницу. Ну если мы не повезем его в больницу, он умрет прямо здесь. Мне очень жаль, кому-то везет, кому-то не везет. Да пошел ты, блин, руки распускаешь, блядь. Маленький, раз, блядь, маленький, блядь, говноед. Меня наебать решил, а? Хочешь выстрелить в меня, кусок говна, давай вперед. Я просто разобраться пытаюсь, а ты себя ведешь, как гребаный вор, первокурсник. Возьмут его, возьмут тебя, подберутся ко мне, а этого не допущу. Я что ли виноват? Я ему свое имя сказал, откуда я? Чуть 15 минут назад чуть мне свое имя не сказал. А еще что нам там в зеркало посмотри. Детишки, вы тут не переиграете.